Здравствуйте, дорогие гости канала, мои подписчики. Сегодня предлагаю вашему вниманию раскладку. Что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. Три варианта. В описании под видео ссылочка на тайм-коды. Также на мой второй канал. Переходите, там есть тоже видео для вас. Подписывайтесь, кто не подписал. Я вас благодарю за лайки, за комментарии. Огромное спасибо, что поддерживаете мой канал. Я надеюсь, вы выбрали. Если вам нужно больше времени, поставьте на паузу. Я приступаю. Итак, давайте посмотрим. Первый вариант. Кто стучит, кто гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. Итак, какие события идут в вашу жизнь, какие перемены вас ждут, люди. Может, кто-то в гости соберется, может, кто-то вас позовет. Да, кто стучит, кто гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим. Иерофант. Иерофант, Верховная Жрица. Так, Иерофант, Верховная Жрица. Скажем так, некое влиятельное лицо, скорее всего, закончит процесс неопределенности, да, потому что Верховная Жрица тайно покрытая мраком. Иерофант, Верховная Жрица. Здесь может быть, что влиятельное лицо, которое не давало ответа, толком не могли, ну, допустим, я даже не знаю, что это может быть. Это может быть какая-то инстанция, не давала вам ответа. Это может быть руководитель, который не давал ответа, повысит он вас или нет, возьмет он вас на работу или нет, переведет он вас или нет. Да? То есть влиятельное лицо, которая, скорее всего, не давала толком ответа, держала вас в неведении, да, то есть Верховная Жрица тайно покрыта мраком. Может быть, что-то кто-то скрывал, но тут, судя по всему, скорее процесс неопределенности заканчивается, да, и вам дают какой-то шанс. Поэтому Иерофант, Верховная Жрица, может говорить о том, что, да, какой-то процесс неопределенности для вас уходит в гроб, и вам дают шанс. С чем это связано? Может быть, вы подавали, допустим, какие-то документы куда-то. Может быть, вы подавали на кредит. Да, тоже влиятельное лицо, не давало ответа, но одабривает, да, заканчивается процесс неопределенности, и вам дают какой-то шанс. Может быть, об этом. То есть здесь получается иерофант — это влиятельное лицо, либо же это духовный наставник гуру, может быть, образованием, да, что-то связано с образованием. Может быть, вы заканчиваете образование, и вам дают какой-то шанс, тоже может быть, да, то есть может быть такое, что вам придут новости о том, что вас могут взять, допустим, не, ну, на контракт, а на бюджет, да, то есть вам дают какой-то шанс, причем один из немногих, здесь очень похоже на то, что один из немногих шансов вам дают, и сам процесс. Может быть, это процесс обучения, потому что Верховная Жрица — это женщина, которая владеет знаниями, недоступными большинству, да, магия так и переводится. Поэтому, может быть, это завершается процесс обучения, и вам дают какой-то шанс, может быть, на стажировку, может быть, на то, чтобы быстрее завершить, да, то есть что-то нужно будет завершить, вам тут благословение приходит свыше о том, чтобы завершить это, да, дают какой-то шанс. Давайте посмотрим. Итак, кто стучит, кто гремит, на пороге стоит. Кто на пороге? Вы знаете, очень похоже на то, что здесь какой-то отшельник на пороге, да? Это мужчина, который где-то пропал. Это может быть врач, это может быть ученый человек. Но дело в том, что я так думаю, что вы с этим человеком знакомы, потому что у вас был конфликт, внешние обстоятельства мешали вам строить какие-либо отношения. Здесь будет приятный звонок, сюрприз, сообщение, да, неожиданное, причем по тузу 2 туза выпало. Очень похоже на то, что некий отшельник у вас на пороге, да, хотя, может быть, вы с ним поссорились, для вас будет приятный сюрприз и неожиданный сюрприз, да, что он возвращается, может быть такое, здесь по тузу кубков приятный звонок или сообщение, может быть также и, кстати, по тузу мечей предложение определиться, что между вами дальше, будущие цели, перспективы, да, то есть, ну, для вас однозначно будет приятным сюрпризом его появления. Здесь может быть такое, что человек пропал в связи с внешними обстоятельствами, ну, не знаю, не могли связаться, потеряли адрес электронный, потеряли телефон, да, что-то такое, внешние обстоятельства давлели на вас, и здесь будут неожиданные проявления, или же это может быть
ссора, конфликт с кем-то, расставание было, а сейчас человек объявится, да, отшельник, который пропал когда-то, где-то закрылся в гробу, прятался, да, в одиночестве где-то, он неожиданно придет и скажет: давай-ка мы с тобой определимся, что между нами дальше, потому что туз мечей — это внесение ясности, да, давай занесем этот меч и определимся, что с нами дальше, какие будут между нами отношения. Да, это может быть, кстати, и если отшельника брать как врача, то если вы боролись с какими-то внешними обстоятельствами, да, то есть как не лечились, как не старались, все равно болезнь не отступала, здесь от врача придет приятное именно, да, приятные сообщения о том, что вот все, можно это все завершить. Здесь буквально может быть как хирургическое вмешательство, это для вас будет приятное известие, так и о том, что все заканчивается, да, туз мечей отсекает. Поэтому приятное сообщение о том, что все отсекается, да, то есть все можно завершить, все можно закончить. Скажем так, вашу болезнь, с которой вы длительное время боролись, нужно завершить, да, то есть есть некие способы лечения, либо медикаменты какие-то, что-то такое может быть, если вас все же беспокоит, да, здоровье. Здесь отшельник говорит о враче. Давайте еще посмотрим. Итак, что стучит, что гремит, на пороге стоит, что дверь открывает. Перед вами открывается дверь, победа, триумф, получение какой-то финансовой прибыли. Хотя, честно говоря, будет нелегко. Может быть такое, что да, и голова как бы кругом пойдет. Да, здесь что-то связано с финансами. И девятка пентаклей тоже говорила об этом. Поэтому здесь очень может быть, что... Так, сейчас минуточку, гербарий поправлю. Дверь открывается. Вы получите триумф, победу, вы получите некую, скажем так, зону комфорта, потому что девятка пентаклей — это самодостаточность, обеспеченность, райский сад. Это обеспеченность финансовая в первую очередь. Для вас заканчивается ситуация подвешенности, возможно, от этого кругом пойдет голова, то есть неожиданное завершение некой подвешенной ситуации. И в каких-то партнерских отношениях, взаимовыгодных партнерских отношениях. Здесь скелетик скелетику передает пентаклик, да, то есть ты мне, я тебе. Это может быть рабочие отношения, это могут быть там, не знаю, отношения выгодные, то есть это клиент и заказчик, допустим. Это могут быть и дружеские отношения выгодные тоже, да, это какая-то дружба, когда ты мне что-то, я тебе тоже взамен. Поэтому здесь, скажем так, здесь для вас дверь открывается через отрезание, возможно, чего-то, да, через резкие перемены, но открывается дверь в триумф и победу, в девятку пентаклей, в обеспеченность, финансовая обеспеченность. Ну, может быть такое, что процесс застоя заканчивается, может быть такое, что у вас кругом пойдет голова от того, что вам будут предлагать. Так что здесь явно предложение, которое приведет вас к обеспеченности. Давайте еще посмотрим. Итак, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Давайте посмотрим, кто или что на порог ступает. Опять карты повторят фактически то же самое, да, четверка пентаклей — это ваша стабильная ситуация в финансах. Четверка пентаклей — это некий минимум, прожиточный минимум, не в вашей стране, а ваш именно, да, у каждого он свой. То есть то, что вам нужно для полноценной жизни, без каких-либо излишеств, скажем так. То есть оплатить жилье, оплатить там, не знаю, заправить машину, оплатить стоянку, да, у всех разные потребности. Потому что четверка пентаклей для всех, для кого-то это будет 1000, для кого-то это будет 10 000. А там уже валюту выбирайте сами, да. Поэтому здесь для вас вот эта четверка пентаклей разрушается, рухнет, да, неожиданно рухнет четверка пентаклей, некая зона стабильности. Но у вас появляется выбор и шанс судьбы выбрать другую реальность. А здесь явно какой-то подарок, выбирай новое, да. Здесь, может быть, придется сменить работу, здесь, может быть, придется сменить, не знаю, заказчиков, клиентов, может быть, да. То есть тут некая, да, четверка рухнет, но приходит туз пентаклей, приходит шанс на выбор нового чего-то. Фактически то же самое говорилось и выше, да, что вас ждет триумф и победа, но через разрушение чего-то. Вот здесь тоже какая-то четверка рухнет, но зато приходит туз пентаклей.
Но пока ситуация не предопределена, да, карта пустая. То есть я спросила, что будет дальше за тузом, пока ситуация не предопределена. Поэтому может быть такое, что да, нужно будет тщательно делать выбор и не упустить, потому что по тузу Пентаклей это только шанс, вы можете его упустить. Здесь может быть об этом. Ну и давайте посмотрим, что вас порадует в ближайшем будущем. Дети дома, путешествие домой, известия. Знаете, здесь были какие-то известия, которые вас разочаровывали. Вы из них выйдете. Возможно, да, путешествие домой, возвращение домой. Дети приедут домой. Карта дурака – это дети, это путешествие, это начало чего-то нового. Но рядом карта дома и кульминации счастья. Да, поэтому возвращение домой детей, ваше возвращение домой, да, путешествие домой – это может быть начало чего-то, что принесет вам радость. Но до этого сообщения вас разочаровывали, да, по поводу этого. А сейчас будет некий прорыв, будет некий, да, если была ситуация застоя, была непонятная ситуация, потому что тут дырявая ложка, которая вас разочаровала. Вы получали какую-то информацию, получали какие-то сообщения, да, но они, судя по всему, вас разочаровали. Они были либо неполноценные, да, связанные с этим процессом, путешествием, переездом, либо приездом к вам детей, либо ваша поездка к детям, допустим, да, то они были либо неполноценные, либо постоянно откладывались, да, все же ложка дырявая. То есть та информация, которая приходила по пажу, она вас разочаровывала. А сейчас будет прорыв. По рыцарю жезлов это некий импульс, толчок, поездка, путешествие, все-таки прорыв, сдвиг с мертвой точки. Поэтому вас, скорее всего, порадует. Но я думаю, что здесь уже какой-то прорыв. Начало чего-то нового, что может вас очень и очень радовать по десятке кубков. Путешествие домой, приезд вас к детям, либо к вам приедут ваши дети, да, но все же карта дурака тут изображена в виде путешественника, которого под мышкой чемодан со своими вещами, поэтому очень похоже на то, что да, некое путешествие, которое ранее вас разочаровывало, состоится и будет прорыв в этой сфере. Это будет так, а я вам желаю удачи и всего наилучшего. Давайте посмотрим, что ждет двоечку. Итак, вариант номер 2, двоечки. Давайте посмотрим, что стучит, что гремит. На пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Итак, что стучит, что гремит, на пороге стоит. Так, ну тут неожиданно, смотрите, вас ждет вестник, да, вестник, известие, приезд, сообщение. Но тут, я думаю, скорее это не человек, это скорее кто-то вам напишет, позвонит и сделает предложение, очень неожиданно для вас, новое направление получения новых ресурсов, новый источник дохода. Это может быть, если вы болели, карта выздоровления тоже может быть, да, это будет сообщение о том, что у вас теперь новое веяние, но здесь нужно будет чистку делать, отметать ненужное лишнее. Это может быть как диета, так и чистка организма в целом, какие-то очистительные процедуры, потому что карта розги говорит как раз о отметании ненужного лишнего, то есть это чем-то себя ограничить, да, какую-то еду не есть, допустим, либо же очистить организм, либо чистку там, ну, не знаю, лица сделать, чего-то сделать, да, и может быть такое, если это связано с здоровьем. Просто карта колодец – это получение ресурсов, также карта обновления, исцеления, выздоровления, да, поэтому может быть такое, что вот в вашу сторону по всаднику мчится известие о том, что теперь можно взять направление куда-то в новое, да, поехать куда-то, отправиться куда-то в новое за ресурсами, да, за получением желаемого, но через конфликт, через очищение, через сортировку данных, либо людей, да, ну, то есть нужно будет почистить свое пространство. Или, может быть, еще карта это говорит о том, что для вас это будет неожиданное решение. Тут может быть такое, что вызовет у вас некое сопротивление даже, да, ну, конфликт не скажу, но скорее неожиданно. Скорее неожиданно. Что ж, давайте посмотрим, кто на пороге стоит. Так, ребенок. Для кого-то буквально ребенок приедет. Потянулась еще одна карта. А для кого-то это сообщение. Вскроется информация, либо издалека
причем из очень далека, да, из-за океана, либо же о получении желаемого, как его достичь, да, потому что карта звезда это все же ваши планы, цели, перспективы, и карта корабль, как его достичь наилучшим способом, и карта письмо, да, то есть непосредственно бумага, файл, не знаю, это может быть документ какой-то, может быть вы ждете чего-то, да, может быть об этом. Поэтому на пороге стоит получение желаемого, отправление в новый путь. Это может быть новый человек, да, по ребенку, это может быть приезд сына, ну, детей, да, ребенка, допустим, дочери, допустим. Вскроется информация о том, что он едет к вам, да, он напишет письмо, я еду к вам, или она, допустим, ребенок ваш едет, да. Это может быть получение скрытой информации о том, что теперь вы можете продвинуть свое дело, какое-то пододвинуться ближе к своей цели, к своей мечте, да, и здесь может быть такое, что придет файл, документ, письмо, которое вызовет у вас радость. Ребенок имеет несколько значений. Помимо основного ребенка, да, так еще и радость и новое начинание. Поэтому может быть такое, что вы получите весть, известие, вскроется информация о том, что вы теперь можете двигаться в новое. Для этого у вас есть необходимые документы, да, новая поездка в новое, допустим, иммиграция, либо переезд в другое место жительства. Может быть, да, вам придут документы, виза та же или какие-то документы необходимые для этого. Это может быть скроется информация о том, что ваша мечта теперь достижимо, вы ставите новые цели, отправляете с легкостью. Но здесь скорее радостное письмо тогда вас ждет, да? Вот тут об этом. Что ж, что стучит, что гремит, на пороге стоит, что вашу дверь открывает. Давайте посмотрим, какие двери для вас откроются, либо что войдет в вашу жизнь. Да? А там две, по-моему. Да, слиплись. Ух ты. Так, вас будут соблазнять любовью. Смотрите, карта звезда, змея может говорить о том, что на вашем горизонте соблазнительный любовник появится, да? Соблазнять любовью, соблазнение. Итак. А вы будете смотреть на это все и думать, а надо ли... О, мачо-мен какой вас ждет. Но мачо-мен не свободный, поэтому будьте осторожны. Здесь явно вас будет соблазнять какой-то несвободный мужчина. Выбор, конечно же, за вами. Вы его держите за спину, и вы, наверное, судя по всему, особо не будете заинтересованы в этом мужчине, но вам будет приятно, сердце будет ваше, да. Кстати, может быть такое, что вы не, ну, уточняйте, ближайший мужчина, который появится в вашей жизни, будет чертовски привлекателен, сексуален. Кстати, может говорить о любви, но имейте в виду, что, возможно, он скрывает от вас, что у него есть, да, пара. Здесь может быть об этом. Здесь еще что может быть? Некие, да, пара людей, мужчина и женщина, третьи лица, порадуют ваше сердце исцелением. Вот тут почему-то, что первая, да, раскладка говорила о здоровье, что здесь может говорить о здоровье. Карта медицины, змея, это тоже медицина, фармакология, да. Может быть какая-то пара людей, врачи, да, порадует ваше сердце неким новым методом лечения, либо же тем, что выздоровели, да, если это ваши, допустим, ну, не знаю, ваши знакомые заболели, да, допустим, ну, вот у меня, допустим, знакомые заболели ветрянкой, правда, муж не болеет, а жена, да, заболела, сын заболел, и жена заболела, поэтому, и там очень болезненно женщина переносит, вот, знаю, у нее осложнения пошли, поэтому, может быть, вы узнаете, да, что какая-то пара уже выздоровела, может быть, у вас тоже кто-то есть больной сейчас, то есть здесь может быть об этом. Ну, а также, конечно же, карта змея сердца может говорить о соблазнении. Но тогда карты вас предупредили, что мужчина в вашу жизнь идет не свободный. Для кого это важно, кто не допускает подобных связей, вам предупреждение. Итак, давайте посмотрим, что стучит, что гремит, на пороге стоит, что дверь открывает, на порог вступает. Давайте посмотрим, кто или что на порог вступает. Гости на пороге. Кто войдет в вашу жизнь? Я боюсь, что здесь, скорее всего, входит какой-то шанс судьбы, но вы можете его упустить, да, крысы и шанс судьбы на стабильность, на дом, на фундамент какой-то, на какую-то незыблемость, кстати, может быть, дом и работа, да, вот тут какой-то подарок судьбы, но крысы. Здесь, может быть, этот подарок нужно будет еще чем-то оплатить, да, то есть, может быть, вам, ну, допустим, вы снимаете жилье, да, вам сделают предложение прекрасного жилья, которое всерьез и надолго,
да, шанс судьбы вам дает, скажем, судьба, да, а денег у вас на это не хватит. Но на данный момент у вас нет свободных денег, там, допустим, или залог требует, да, или еще что-то. Может быть такое, потому что вроде бы как стабильность или работа, или длительное проживание где-то в другом доме, либо недвижимость купить, либо сдать, либо снять, либо что-то такое, да, на длительное время у вас появляется шанс, а крысы говорят о том, что вы его можете упустить. Либо потому что денег зажмете, либо потому что у вас их нет по факту, да, как по факту будет. Не, ну тут все равно казенный дом говорит о том, что вы, в принципе, ну да, можно обратиться в банк за займом, да, в казенный дом обратиться. Может быть такое. Башня все же говорит о том, что все будет все равно незыблемо стабильно, просто может быть такое, что придется действительно, ну, потратиться, да, потратиться. Здесь может быть какие-то вопросы, связанные с недвижимостью. Также это может быть и ремонт в доме, тоже может быть, да, какой-то, может быть, вы что-то найдете купить, и будет для вас это как подарок судьбы, но придется потратиться. Здесь тоже может быть об этом. Поэтому здесь крысы, они наносят какой-то ущерб, да, то есть вы потратите какие-то ресурсы. Поэтому очень может быть, что судьба вам предоставит какой-то шанс, и вы его решите не упустить, но останетесь, допустим, на мели. Тоже может быть. Ну, а карта... Ой, башня говорит о том, что все равно будет незыблемо. Вы, если и приобретете это все, или снимете, или купите, да, то это серьезно надолго. Единственное, что крысы тогда говорят о том, что потратитесь в финансах. Давайте посмотрим, что вам счастье принесет. События ближайшего будущего. Так, у кого опять же проблемы со здоровьем, либо с родственниками? Потому что карта дерева имеет несколько значений. Это здоровье, родственники, укоренение и медленный рост. Перемены к лучшему в здоровье или с родственниками. Ключ будет в ваших руках. Очень похоже, да. Ну, и карта болтовни, карта информации, карта созвонов, договоренности каких-то. Поэтому у кого проблемы со здоровьем, перемены к лучшему вам дадут ключ к здоровью через разговоры, через звонки, сообщения, через... Может, просто будете разговаривать с подругой, да, сплетничать о чем-то, и она вам даст какой-то рецепт, который поможет вам исцелиться, там, я не знаю, похудеть, допустим, или наоборот поправиться, да, или что-то вылечить, может быть такое. Это может быть просто совет о том, что купи себе такие-то витамины, мне очень подошли, ну, допустим, у вас там волосы выпадают или еще что-то, да, что-то связано со здоровьем. Здесь перемена к лучшему, потому что вы получите ключ через беседу с кем-то. Также перемены к лучшему с родителями, с семейными, с родными, с близкими, друзьями. Кстати, под дерево входят еще и те, кто очень близкие к вам, как дом, так и дерево, да, это карты очень близких людей. Здесь перемены к лучшему. Опять же, карта ключ говорит о том, что кто-то даст вам ключ к разрешению, к получению этих перемен к лучшему через, опять же, звонки, сообщения, разговоры. Это может быть примирение с кем-то, улучшение, потепление отношений с родственниками, да, и через звонки, сообщения. Вы с кем-то поссорились, не общались, допустим, да, либо же были натянутые отношения. Сейчас вот вон появится возможность созвониться, договориться, пообщаться и помириться. Вот такой расклад сегодня был для вас. Я вам желаю удачи и всего наилучшего. Давайте посмотрим, что ждет троечек. Итак, вариант номер 3, троечки. Давайте посмотрим, что стучит, что гремит. На пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. Итак, что стучит, что гремит. У меня такое ощущение, как будто у вас есть какая-то зависимость. Да, это может быть кредитка, это может быть какие-то обязательства, связанные с большими деньгами. И длительное время, по четверке мечей, длительное время, может быть, это деньги, потраченные на лечение, на, не знаю, на больницу какую-то, да. И здесь явно вас ждет какой-то праздник в связи с тем, что вы сможете, ну, не знаю, очередную часть какую-то оплатить, что ли. Может быть такое, что вам потребуется еще. Что-то я не пойму, подождите. Здесь явно пауза, либо длительные большие расходы.
потому что дьявол, да, но здесь, а может быть и вам еще и на праздник какой-то нужно будет. Придется брать еще и кредит, еще один кредит. А ну-ка, о чем это? Есть некое разочарование, да, по поводу денег. Вы нуждаетесь, а счастье так близко. Очень похоже на то, что вам, у вас и так кредит какой-то, да, у вас и так какая-то по дьяволу зависимость, задолженности, долги какие-то, а вам нужно будет еще денег ради какого-то удовольствия, ради какого-то счастья, ради праздника. Не знаю, день рождения у кого-то праздник какой-то нужно сделать, да, у детей там день рождения, либо утренники еще, ну, да, для утренников еще рано, да, ну, мало ли, какие могут быть. Здесь явно еще и на праздник, да, потому что десятка кубков, как будто вот хочется счастья, хочется каких-то денег, хочется какой-то радости, да, а денег нет. Вот очень похоже на то. Поэтому что стучит, что гремит, потому что вам нужно идти, возможно, на чьё-то день рождения, на какой-то праздник, потратиться, да, на какое-то веселье, а денег как бы у вас не очень. Поэтому придется обращаться снова в банк, хотя, конечно, вы не чувствуете себя уверенным, потому что вам это нужно, да, и по дьяволу, как вы понимаете, снова в кабалу попадаете. Но что делать? Тут как бы разочарованием. Это может быть, кстати, вы сами себе должны. Если вы, допустим, откладываете что-то где-то в кубышку, да, а потом сами у себя берете, то вот тяжелее всего, наверное, вернуть самой себе. Такое тоже бывает, да, но тут так хочется просто, или необходимость какого-то, ну тут обязательно, я думаю, тут праздник, потому что десятка кубков это все же радостное известие, и четверка жезлов тоже говорит о том, что это какое-то праздничное настроение. Поэтому очень похоже на то, что вам нужно будет куда-то деньги, а у вас их особо нет, или жалко будет тратить, и вы будете разочарованы этим. Так что прогремит, скорее всего, о том, что вам нужно, ну, может, на свадьбу кому-то поехать, да, и нужно будет подарок, нужно будет платье, да, тут пока соберешься, уже там 2 зарплаты уйдет, поэтому здесь может быть об этом. Ну что ж, давайте посмотрим, что стучит, что гремит. На пороге стоит. Кто или что на пороге стоит? Какие события на пороге? Что-то у наших троек, не пойму, что за умонастроение, троечки. Опять все плохо. У вас была какая-то страсть. Но ситуация была непонятная, туманная, по луне, ничего не понятно. Страсть может быть как физическое влечение к человеку противоположного пола, так и страсть к тому, что вы начинаете какое-то дело. Да, карта силы. Вы прикладывали много усилий, но ситуация по луне стала какая-то непонятная, нестабильная, вообще замолчала, все остановилось. Вы получили свой опыт, и это вас убило. У троечек бывает что-либо вообще хорошо? То есть вы старались, вы вкладывались, вы горели, вы хотели, но ничего не получилось, снова получили по лбу и решили все, заканчиваю. Здесь очень может быть вы куда-то пытались что-то начать. Новые отношения, новый бизнес, новое увлечение, новое хобби монетизируемое. Но что-то как-то сразу не пошло, не заладилось. Либо новый молодой человек замолчал, потому что здесь пажик все-таки отвернулся к нам спиной и молчит, и черепаха давно молчит, давно нет никаких просветов, давно нет никаких сообщений, давно нет никаких хороших новостей. Вы поняли, что все, я опять получила, свой очередной опыт, опять наступила на те же грабли, все, пора с этим заканчивать. Это ваше умонастроение. Я не вижу, чтобы это выходило в вашу жизнь. Тут скорее вы сами решили. А действительно ли вам нужно это заканчивать? Выбор за вами. Причем судьбоносный выбор. Смотрите. А если вы будете продолжать в этом направлении двигаться? Что вас ждет? Обеспеченность и самодостаточность. Райский сад, но одиночество. Поэтому все зависит от того, какого вопроса касалось, да. Потому что карта любовники может говорить о том, что тут еще и судьбоносный выбор, потому что ангел изображен. Поэтому выбор, конечно же, за вами.
Но это будет важный, судьбоносный выбор. Если вы будете продолжать двигаться в том же направлении, то вас ждет либо обеспеченность, да, это финансовая независимость, но либо одиночество. Потому что если вы все же загадывали о партнерских отношениях, о любовных каких-то партнерских отношениях, да, у вас была страсть, но непонятно, потом человек прям молчал, вы поняли, ага, значит, тут я снова получила, наступила на те же грабли, пора заканчивать, ну, как бы тогда, да, тогда вы как бы, если будете продолжать в том же духе, то останетесь в одиночестве. Что вам нужно сделать? Ну, с каким-то королем кубков все же попробовать отправиться с любимым человеком, либо мужчиной водного знака, да, отправиться к новым берегам. Все же рискните. Если все же это тут какой-то мужчина может вам помочь, либо речь этой раскладки именно о мужчине, о любовных отношениях, то здесь карты все же говорят о том, что вам лучше попробовать и рискнуть с этим мужчиной, все же начать какие-то отношения, строить отношения, дождаться его. Вы склонны драматизировать и, скорее всего, решили, ага, я получила очередной опыт, пора заканчивать все. Здесь конец, здесь завершение. Карты говорят о том, что нет, а здесь стоит попробовать отправиться к спокойным берегам, спокойным водам. Попробовать строить отношения. Это будет судьбоносный выбор. Если вы будете гнуть ту же линию, да, все пропало, все завершилось, все, я наступила на свои грабли, вы останетесь, может быть, и с деньгами, но одинокой. Если же вы, как совет, вам все же с ним отправиться к спокойным берегам, к спокойным водам, да. Либо же, может быть, такое еще для кого-то, да, что вы пытались сейчас новые отношения строить, то тогда король кубков это вернуться к прежним спокойным берегам, потому что шестерка мечей это отправление к спокойным берегам, спокойным водам. Где вам спокойно, где вам действительно будет комфортно. Но здесь вдвое в лодке. Поэтому я бы скорее сказала о том, что вам нужно с королем кубков идти к спокойным берегам, спокойным водам. Итак, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает. Давайте посмотрим, какая дверь для вас вскоре откроется. Вы что-то увидите, то, что искали. Ну, опять все плохо. И опять все плохо. Что ж ты будешь делать с этими троечками? Вы что-то искали, вы его найдете. Но вы поймете, насколько я ошибалась, насколько я была слепа, глупа и не понимала, очевидного не видела. Фактически дурак идет в пропасть. То есть вы сами себя подвели к пропасти. Здесь привет из будущего, из прошлого. Здесь явно вы, опять же, наступаете на те же грабли. Очень похоже на то, что это та же раскладка, да, только все то же самое. То есть опять дурак попал в пропасть, опять прошлый опыт, опять я боролась, наступила на те же грабли, опять я ошиблась. А я ведь так искала какого-то просвета. Какие же двери для вас открываются? Но здесь нужно что-то закончить и начать новое. Может быть, вам будет казаться, что это несправедливо. Может быть, вас будет вызывать это бурю эмоций и выгоревшее солнце. Но что вам нужно сделать? Трансформация. Закончить одно и начать другое. Здесь явно что-то нужно завершить и начать другое. Закончить работу, бросить работу, которая вас не устраивает, даже если вам будет казаться, что это несправедливо, вы столько лет туда вложили. Здесь явно вас ждут конфликты и выгоревшее солнце, разочарование. Да? Карты говорят, бросай, начинай новое, и ты переживешь некую трансформацию. Карта смерти, завершение и переход на другой уровень. Здесь вы как бы созрели уже к такому переходу, и карты вам это рекомендуют. Поэтому тут скорее об этом. Тут скорее об этом. Я уж не знаю, что вы там искали, но тут жезлов именно с этой стороны говорит о том, что придется старое сжечь и взять новое. Да? То есть древнее старое дерево какое-то сжечь, а взять новый жезл. Здесь придется от чего-то ненужного избавиться для того, чтобы начать что-то новое. Иначе вы выгорите, иначе сама судьба начнет вас уже толкать куда-то. Итак. На порог вступает. Давайте посмотрим, какие люди либо ситуации входят в вашу жизнь. Кто к вам идет? И опять у вас все плохо. Да что ж ты будешь делать? Что за умонастроение у наших троечек сегодня? Вы так ждете безрезультатно. Королева кубков, так тяжело я закрылась. Я так думаю, что сегодня у наших троечек очень плохое настроение. Дождливая погода, потому что я так жду королеву кубков, я так жду любви.
Я так жду сочувствия, я так жду переживаний, я так жду участия в своей жизни. Мне настолько тяжело, что я уже просто не могу, я закрылась. Все, я не могу дождаться, да, я взвалила на себя непосильную ношу, кто бы мне помог. Безрезультатное ожидание любви, участия, сочувствия, и я просто не могу. Это может быть, кстати, ожидание какой-то женщины, королева кубков, это женщина водного знака, вы взвалили на себя слишком много, вы ждали, что она вам поможет, снимет какие-то обязанности с вас, ничего не дождались и закрылись. Не хотите с ней разговаривать, обиделись, да? Здесь может быть об этом. Это может быть руководитель, это может быть, не знаю, какая-то женщина, которая вам помогает дома по хозяйству, это может быть какая-то женщина, которая вас поддерживает, подруга, допустим, да, вы ждали от нее сочувствия, поддержки, но оказалось, что она вас в этом вопросе не поддержалась, вы обиделись. То есть на порог ступает обида, получается, да, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. На порог ступает, получается, ваша обида какая-то, обида на то, что вы завалили желание закрыться от всего мира, либо от этой женщины, либо от любви тоже закрыться. Что-то сегодня как-то наши троечки явно, ну я же говорю, дождливая погода, перемена погоды, и вы явно как-то на это реагируете, потому что иначе я вот в прошлый расклад я делала, все было замечательно, здесь вдруг такая меланхолия осенняя какой-то. Глинтвейна попить, хороший осенний супчик, очень помогает. Давайте попробуем посмотреть, что вам счастье принесет. Но быть в таком настроении слона не продашь. Поэтому давайте посмотрим, что вам счастье принесет. Ого, разрушение. Ну, прикольно. Вы сегодня явно там, знаете, это жжете. Ну, странно. Вы знаете, разрушение того, что должно уже было разрушиться, либо уже фактически разрушилось, это раскроет для вас какие-то горизонты. Вы, как королева мечей, будете решать холодным рассудком о том, что все, отворачиваюсь попой, больше ни с кем не общаюсь. От мира отвернусь попой. От мира, от примирения, от возможности наладить какие-то отношения. Да? Карта мир это коммуникация, это возможность помириться, не хочу. То есть, да, разрушается то, что вот-вот, оно уже, в принципе, я бы с этой стороны сказала, что внезапное разрушение, казалось бы, чего-то целого. Нет, здесь вы знаете, что это оно уже и так разрушено, оно уже окончательно добьется, да, разобьется это блюдечко или там разбитое, да, и для вас открывается новый день, возможность, потому что двойка жезлов говорит о том, что, да, вы станете перед расширением горизонтов, и как королева мечей будете думать о том, что пора заканчивать в очередной раз с кем-то мириться, пора заканчивать общаться с кем-то, да, отвернуться от кого-то и пойти своей дорогой. Здесь карта мир повернулась к нам пятой точкой, поэтому очень может быть, что вам счастье принесет окончательное разрушение того, что уже наладан дышало, это вам открывает новые горизонты, вы будете, во-первых, да, будете сердиться, может быть, действительно будете думать холодным рассудком, куда мне теперь, ведь я уже здесь как бы, да, мириться больше не хочу. С кем вы там ссоритесь? Это королева кубков или это какой-то мужчина, король кубков? Тут уж у кого как. Но счастье вам принесет явно разрушение того, что уже разрушено, да, окончательно добьете какую-то ситуацию и решите, что вот теперь я могу двигаться дальше. Да будет так. Я вам желаю удачи и всего наилучшего. До новых встреч. Пока-пока.